Если ваша стиральная машинка выглядит так, то вам точно нужны эти средства чистоты. Если в манжете машинки образовалась плесень, то воспользуйтесь этим очищающим алкогелем с ВБ. Нанесите гель на манжету, распределите шпателем, который идет в наборе, оставьте на минут 10-15 и уберите гель салфеткой. Вы увидите, что от плесени не осталось ни следа. Далее, чтобы убрать другие загрязнения в барабане и очистить механизм машинки изнутри, воспользуйтесь очищающими таблетками. У меня такие, их тоже заказывала на ВБ. 3 кидаем в барабан, одну под резинку и запускаем на самую долгую программу с температурой 60-90. Очищать машинку таким образом стоит хотя бы раз в месяц для эффективной и долгой службы техники. Артикулы на все средства чистоты оставила в описании.